мы будем делать морского котика, игрушку-шутку и коробочку. Ну так, приступим. Для морского котика вам понадобится один лист квадрата. Складываем лист пополам. Разворачиваем. Теперь вот эту линию подогнем вот к середине. Другой также. Разворачиваем. И также вот эту линию и вот эту к середине. Разворачиваем. И теперь у вас есть такие уголки. Их мы внутрь сначала, а потом снаружи. Вот так. И другой также. Сначала внутрь, а потом снаружи. Готово. Сворачиваем одну сторону к другой и делаем хвостик нашему морскому котику. Ну, что у вас получилось? Делаем голову. Для этого мы внутренность вот эту вот загибаем. И вот так вот приглаживаем. Показываю еще раз. Было так. Теперь мы в одну сторону и в другую согнули. Вот чтобы до этой линии. И вот так вот. И заворачиваем голову. Также устанавливаем крылышки, чтобы он стоял. И морской котик готов. А для игрушки-шутки нам понадобится вот такой вот лист А4. Для этого берем и делаем квадрат из нашего листа А4. Хорошо проглаживаем. Отрезаем лишнюю часть. Теперь согнем пополам. Еще раз пополам. Теперь к серединке подогнем все уголки.
Переворачиваем. И все уголки к серединке. Первая часть готова. Дальше делаем вот так. Потом дальше сгибаем, чтобы получился треугольник. Потом берем это сюда, это сюда. И пошире. Игрушка-шутка готова. Ну как там? Да, вспомнила. Россия священная. Ты что, уже снимаешь? Предупредила бы хоть. Итак, а вот сейчас мы будем делать коробочку. И для нее нам понадобится опять лист А4. Ну, пошли делать. Теперь делаем квадрат. И у нас получился вот такой вот квадрат. Сгибаем пополам. Разворачиваем еще раз пополам. Теперь подогнем эту линию к середине. Другую тоже. Первое разворачиваем и также. Пока что это готово. Чтобы у нас получился вот такой вот треугольник. Открываем и делаем с другой стороны. Такой же треугольник. И опять открываем. Потом вот это. Вот сюда. Вот к этой вот линии. Затем вот сюда. И также все остальное. Вот это у вас должно получиться. Возьмите ножницы. И вот тут, видите, тут есть квадрат посередине. Вот тут вот нам надо отрезать до этого квадрата. Смотрите. Беру, отрезаю по этой линии. Тут отрезаю. И с другой стороны точно так же.
Вот так вот у вас должно получиться. Дальше сгибаем вот так. А потом вот так. Тут то же самое. Затем делаем вот эти ушки вот так вот. И закрываем. Тем, что у нас было вот тут. Тут повторяем то же самое. Берем клей и приклеиваем, чтобы коробочка не развалилась. Коробочка готова. Сегодня мы сделали коробочку такого вот морского котика и игрушку-шутку. Ну что ж,